Сколько я себя помню, я плохо дышала. И я была все время на каплях. Любая поездка — это несколько с собой флакончиков, чтобы, не дай бог, не остаться без капель. Паника, если ты вдруг поехал куда-то и их забыл, и даже день на работе без капель. И сейчас, ну вот после операции, дышу совершенно свободно, легко. Даже я уже пару раз переболела очень легко, и я всегда дышала носом. Даже я чувствую, что что-то хлюпает, я приболевшая, но ни разу я не воспользовалась сосудосуживающими каплями вот со дня операции. Скучаете? Нет, пока вообще нет.